Друзья, на самом деле одна из причин затяжного кашля – это неправильный увлажнитель воздуха. Обычные ультразвуковые увлажнители воздуха являются резервуаром, в котором очень комфортно размножаться бактериям. Особенно, если этот увлажнитель у вас довольно-таки уже долго функционирует. По идее, их надо очень тщательно антисептически обрабатывать и часто, действительно часто. Безопасный увлажнитель воздуха – это увлажнитель по типу мойка воздуха или климатическая станция. Механизм ультразвукового обычного увлажнителя, он совершенно не способствует здоровью. И в своей педиатрической практике я не раз была свидетелем, что какой-то кашель у ребенка никак не проходит. И мы обнаруживали, что дома стоит этот вот увлажнитель из благих побуждений. А на самом деле, убрав увлажнитель, мы избавлялись от этого кашля.